Средняя компания, да, то есть это и обслуживание автотранспорта, и торговля, ну, всего понемножку. -то, то есть просто все активные компании, что есть точные на обложке, на обложке, на обложке в, обложке в районе, поэтому как бы специальная ответственность именно на обложке. Специально парень взялся немножко шире, в рамках моста, да, метр, вот, метр, метр, метр двадцать тысяч. Это у нас парень, кто для одного, в принципе, Мы сделали метр двадцать, максимально возможно, не будем, потому Мы делаем памлюсы на бетонке. Там небольшой путь, мы просто выравниваем. Да-да-да, мы ее выравниваем. Потом уже вот трава, там где девочка стоит, видите? Uh -huh. вот. вот девочки э, на глубину мы делаем памлюс Стоимость сугубо пандуса с его больным То есть там же длинные работы, была решетка На По данный момент порядка 250 тысяч. Такая вот установка или полностью... Нет, это только это. А Меньший пандус, он одна шестая общего пандуса. То есть да. порядка там 35-40 тысяч. Nee, да. Идет эта дорожка, о которой говорили, которая будет ребенка, Уже репеной. Прямо к этому да, лугану. И, и будет до воды? Будет до воды. Спускался вот да, вот этих вот плит. Это будто бы бетонная репеная дорожка. А вот плит, там где-то вот ведерка, будет э, которая который в воду Вот я сделал второй деревьев. Этот пляж отходится сугубо для пляжа для людей То есть здесь как минимум 8-16 топчанов с матрасами, зонтики и деревянной дорожки, чтобы можно было подъехать на коляске. Значит, я сегодня договорился вечером встретиться с Азином. К сожалению, Азином, да, я извиняюсь, Азиным значит, у нас встреча с власть, он ехал в министерство, но мы попробуем сегодня увидеться, потому что я хочу с ним проконсультироваться. Скажите, Влад, вы мне сказали, что на том пляже початку лика, где кабинка для перевдяга. На детском, а есть. На, нет, тут туалет. Бил туалет, туалет. мне туалет. не нравится название инвалидный пляж. Мне тоже. Вот. поэтому да, мы, да, мы, когда, мы так, не тем более, тем более объективно там, ну, Учитывая то, что он полноценно не оборудован, вы там, собственно говоря, людей с ограниченными физическими возможностями не увидите. Вы увидите там пенсионеров, которые привыкли вот к нашим вот таким стареньким топчанчикам. То есть для них это свой уже такой личный пляж. Микроклимат. Да, да, то есть личный персональный пляж. Более того, они настолько там уже, знаете, вросли в этот песок, что мы в этом году меняли, меняли